Проблема гиперактивности детей очень часто становится действительно проблемой и для родителей, и для э, педагогов в дошкольном учебном заведении, либо уже в школе. Но очень важно уметь различать понятие гиперактивности как диагноз медицинский и активное поведение, может быть, не очень послушное поведение, не очень контролируемое со стороны взрослых поведений. Гиперактивность, конечно, это болезнь. И начнем сразу с того, гиперактивность связана с тем, как у мамы протекала беременность. Если у матери есть вредные привычки, куда относятся алкоголь, наркотики, курение, как мать во время беременности себя вела, спокойная жизнь, неспокойная жизнь, имеет большое значение, болеет ли сама мать, здоровая или нездоровая беременная. Ну и возьмем уже ребенок. Родился ребенок. Если ребенок перенес родовую травму, если ребенок не вскармливается так, как положено. И тогда э, такому ребенку ну, практически не он не умеет, не может контролировать э, свое поведение. Они не могут сконцентрировать э, свою деятельность э, на чем-то одном, свое внимание не могут сконцентрировать. Естественно, что какие-то рекомендации, просьбы, инструкции взрослых э, они практически не выполняют, потому что э, ими движет импульс их внутренний, и они предпочитают делать, заниматься то, чем им, хочется. Это дети, которые в раннем детстве плохо спят, беспокойный сон, часто просыпаются. Это дети, которые плохо едят не реагируют на обращенную речь. Они на месте не сидят, они все время прыгают, бегут. он берет тетрадь, мнет, там рвет э, ткани, я знаю, свитер. Понимаете, вот везде это все в движениях. Он не может быть спокойным более 10 минут. Постоянно сбуджена, знервована, э, непосетюча. Для того, чтобы привлечь внимание того ребенка, нужно его несколько раз окликнуть. Если ему дать задание, ему надо дать четко поставить одно единственное какое-то задание. Если он выполняет это задание, справляется с поставленной задачей, значит, другие какие-то инструкции простые. И естественно, что как бы если еще в дошкольный период, ну, как-то это сглаживается родителями и в дошкольном учебном заведении, то когда ребенок садится за парту, и когда урок 35 минут, и деятельность хоть и в игровой форме, но она должна быть направлена у ребенка, на В школі така дитина зазвичай спокійно за партою сидіти не може. Весь час працюють в неї, кисти рук, стопи, ніг працюють. Рівно сидить, не сидить вона весь час, сильно, дуже нахилившись або згорбившись. Не може спокійно сидіти дитина на місці навіть за проханням дорослих. Он постоянно, как юла, крутится на месте, у него падает ручка, он услышал где-то какой-то шорох, туда отвлекся и так далее. Начинает страдать успеваемость. На запитание учителя такая дитина, отвечает не задумываясь, и, даже не дослухавши до конца запитання, она очень быстро и часто переходит от одного виду діяльності до другого. Они могут неконтролируемо двигаться по классу, они могут какие-то делать действия, которые могут причинить вред другим детям. Галаслива дитина така привертає до себе увагу вчителя, який повинен постійно слідкувати за тим, щоб дитина виконувала завдання і не заважала іншим дітям працювати на уроці. Замічання учителя вони не вас не тому, що вони ну не хочуть, вони просто не способні це, це, це зробити. Гіперактивні діти мають підвищену потребу в русі, у грі, але під час організації рухливих ігор. Гіперактивна дитина дочекатися своєї черги ніяк не може. Вона не може гратися з дітьми спокійно, галасливо, втручається в ігри інших дітей. Дуже багато треба їй докладати зусиль, щоб дотримуватися правил гри і зберегти увагу під час проведення цієї гри. Коли він уже в школі сидить, Учитель идет, урок идет, он говорит, рассказывает и все. А ребенок отвлекаем, он крутится. Он связь, которую преподаватель дает информацию на ту или иную тему, он теряет эту связь. И ему уже не интересно. И только лишь потому, что ребенок расторможен, а не потому, что у него не работает интеллект снижен, скажем, не работая голова как надо. С ребенком нужно как бы индивидуально заниматься. Такие дети могут в первом классе, например, сосредоточить свое внимание в течение 10-15 минут. Потом ему нужно отвлечь, дать какое-то задание, но ну, разрузить. Может быть пальчики устают, может быть зарядку какую-то сделать. ему вообще на чем-то одном трудно сконцентрироваться, то, конечно же, если мы хотим, чтобы он что-то выполнил, нужно поэтапно давать ему инструкции. Масса, масса, масса всяких дается рекомендаций, инструкций ребенку. Вот пойди туда, сделай то-то. И он их не ухватывает, и он ничего не выполняет. А если вы подойдете к ребенку и скажете, что подойди сюда, несколько раз обратитесь, привлечете его внимание, а потом дадите ему задание. Вот ты должен сложить свои игрушки. Все, второго не может быть. А дальше ты должен одеться, и мы пойдем с тобой гулять. Вот это он пошел, одел, взял свою одежду, оделся, мы пошли гулять. Нервная система у таких деток, она ну, постоянно в интенсивном напряжении, она постоянно в работе. Естественно, такие детки быстро утомляются. Напряжение, нагрузка должна она быть дозированная, и такой ребенок должен иметь возможность отдохнуть после ну, чаще гораздо да, чем другие дети, и безусловно это расслабление можно достичь и, и и нужно это делать и физическим расслаблением, то есть и массаж, и объятия, и просто там ну не знаю при при приобнять и погладить да ребенка, это может быть и теплое молочко и, и и нужно на ночь да, либо чайок на ночь, чтобы ребенок ночью и днем желателен сон для таких деток, чтобы он нервная система могла отдохнуть. тогда безусловно ребенку будет легче концентрироваться и легче управлять своей деятельностью своим вниманием. Они, казалось бы, умственно сохранны, но из-за своей расторможенности, отвлекаемости, импульсивности эти дети не усваивают эту программу. Іноді вона здійснює небезпечні дії, які призводять до поганих наслідків, і вона про це навіть не задумується. Теріяські двіження, кате. Ну, вот мы даже видим, что ребенок, он их даже не продумает, они, они, у него получаются сами по себе. Неуклюжесть, резкость, э, то есть вот там что-то завалить, что-то где-то снести на своем пути. Он сидит за столом, и у него обязательно он должен опрокинуть тарелку, он должен там солонку, там может быть сахар. Они просто не успевают и не способны критически оценивать ситуации риска. Любит быть в центре уваги, такая дитина любит, чтобы ее хвалили, чтобы ее заохочивали очень хорошей поддержкой со стороны взрослых будет демонстрация положительных эмоций, демонстрация неагрессивного и нераздражительного поведения по отношению к ребенку, одобрение самого малейшего положительного действия, положительного поведения этого ребенка. Мы можем раздражаться, наказывать ребенка, повышать голос, физические какие могут быть наказания, это однозначно только усугубляет, потому что ребенок просто не может, не может контролировать свое поведение, и он просто не может вести себя по-другому. То есть такому ребенку однозначно нужна помощь, как медицинская, так и психолого-педагогическая. Дуже важливо підшукати для такої дитини цікаву діяльність. Это может быть занятия спортом, математика, театральное искусство. И такие дети очень любят и умеют співати. Заняться плаванием, не в шахматы, конечно. Может быть заняться и в секцию футбола, может быть еще куда-то. Единственное, чтобы это не были игры, вот эти бокс, там какие-то дзюдо и так далее. Потому что такие дети склонны к агрессии. Режим у гиперактивных деток он должен быть особенно тщательно спланирован. Они особенно нуждаются в отдыхе для нервной системы. То есть сон, организация каких-то интересных, но спокойных развлечений. Категорически нельзя наказывать криком, наказывать жестоким поведением по отношению к ребенку. Мама, если все время кричит с ребенком, он привыкает, что она кричит, он на это не реагирует просто-напросто. Указывать на то, что это плохо, однозначно надо и обязательно демонстрировать либо э, объяснять, а как же, а как, а как бы хотелось, да, а как нужно. Ребенок не виновен, что он такой. Нужно маме разобраться и найти причину. А в чем причина? И она может быть зачастую найдет эту причину в себе в своем окружении. До подлиткового віку гиперактивность у дитини зникає. Але років 12-13 з'являється у таких дітей виявляється інша патологія. Поведінка дитини стає асоціальною. Чому? Тому що дитина звикла до того, що соціум її не сприйняв, відштовхував від себе. Схильность у них выявляется до крадежек, до підпалів, до брехни. Воля такой детины не сформована. И підліток очень часто потрапляє под вплив сильных волевых хлопцев. Конечно, это в будущем потенциальные преступники могут быть, потому что под влиянием импульса и ударить и чем угодно, и причинить вред какую угодно, опять-таки понимают, что нельзя, и раскаивается. Ну, вот так. Без помощи медицины ну, трудно говорить об каких-то кардинальных изменениях и помощи ребенку. Показать ребенка в первую очередь невропатологу, а потом уже обратиться к психиатру. До 6-7 лет уже вы должны обратиться к психиатру. Но зачастую это дети в 14, в 10-14 лет, они все здоровы. Это все здоровые дети. Если мама своевременно обратилась к врачу, правильно себя вела с ребенком, понимаете, не обострялись вот эти вот отношения, ребенка не избивали, не наказывали а ребенка наоборот понимали и старались выйти, решить эту ситуацию. Обязательно такие деток, еще раз повторюсь, нужно поощрять, как-то ну, вот, награждать наоборот ну, за, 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 хорошее проявление. И она должна чувствовать, что она в родине кохана, что ее разумеют, любят и ценуют. Не требовать от него ну, скажем так, невыполнимого заранее, зная про это, да, и, соответственно, потом не ругать и не наказывать за то, что он это не сделал, потому что он это просто не может сделать. Тогда это дети абсолютно здоровы. И они меняются, как бы, вот эта гиперактивность перерастает, наоборот, в усидчивых, серьезных детей. Выполнять все то, что рекомендуют, и тогда однозначно будет хороший результат. Шановные батьки, не ты руки Любіть свою норовисту дитину, допомагайте їй подолати шкільні труднощі і стати вашій дитині успішною людиною.